война застала нас за сдачей последних государственных экзаменов. Уже мы были, собственно, формально учителя, уже дипломы нам были заготовлены, печати поставили, остался два экзамена сдать и выпускной вечер 30 июня. И разъехались по своим назначениям грянула Великая Отечественная война, о которой мы знали раньше, чем в по радио. Нам об этом сообщил наш военрук, старший лейтенант Кунах Михаил Иванович. Война. Нас все, все студенты педагогического училища отправляли, провожали на пароходе на Киев вечером 22 июня 1941 года. Кто с слезами, кто с танцами, по-разному мы бодрились. Первые боевые мы получили в 4 часа ночи, в 5 часу ночи, подплывая над пароходик к Киеву. Немец бомбил мосты, там три моста через небо. Все мосты бомбил. Бомбил страшно. Такие были фонтаны справа слева от нашего пароходика что его качало то вправо, то его как щепку. Ну, конечно, страшно было. А нас с первого дня переодели, выдали оружие, противогазы, все будет кладку, и начали, начали тренировать. Тренировать стрельба, рукопашный бой. И мы уже приняли присягу прямо на ходу сказать, занимались этим вопросом. Между бомбежками, кстати, экзамен сдавали мы тоже в траншеи. Я в армии прослужил 34 календарные года. В армии. И вырос от курсанта до генерала. И я потом, после войны, служил. Вернее, сменил я порядка больше десяти гарнизонов. Ну, как и каждый военный. Я сменил с семьей по больше, 10, больше 20 квартир, понимаете? А каждый переезд равен пожару. Сравните. Но мне выпало большое счастье, что я служил 7 лет в Германии, группы войск, войск Германии 7 лет. Потом Два с половиной года я еще воевал на Ближний Восток, для меня война не кончилась, Великой День Победы для меня и для моих таких, как я, коллег, которые прошли Великую Отечественную с первого до последнего дня, является праздником номер один. Отсюда все сказано. Самый высокий праздник в моей жизни. Здесь птицы не поют Деревья не растут И только мы плечом к плечу Вырастаем в землю тут Горит и кружится планета над нашей родиной дым. И значит, нам нужна одна победа, Одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, И все ж бессилен он. Сомнения прочь уходят в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон Десятый наш десантный батальон Лишь только бой указ Звучит другой приказ И почтальон сойдет с ума Разыскивая нас Взлетает красная ракета Бьет, пулемет неутомим И значит нам нужна одна победа Одна на всех мы за ценой не постоим Одна на всех мы за ценой не постоим Нас ждет огонь смертельный И все же бессилен там, мне не прочь уходит в ночь отдельный Десятый наш десантный батальон Десятый наш десантный батальон От Курска и Орла война нас довела До самых вражеских ворот такие, брат, дела Когда-нибудь мы вспомним это и не поверится самим А нынче нам нужна одна победа Одна на всех мы за ценой не постоим Одна на всех мы за ценой не постоим Нас ждет огонь смертельный И все ж веселен он Сомнение прочь уходит в ночь отдельный Десятый наш десантный батальон, Десятый наш десантный батальон.